Кашель – одна из тех непроизвольных функций организма, которые одновременно вызывают дискомфорт, раздражение и боль. Это особенно объясняется, когда вы работаете в офисе или когда вы делите небольшое пространство с другими. Кашель может длиться, по-видимому, долгое время, даже после того, как вирус или вызвавшая его инфекция исчезли. При лечении кашля могут помочь лекарства, отпускаемые без рецепта. Однако они также обычно вызывают неприятные побочные эффекты, такие как сонливость и головокружение. Эти побочные эффекты могут длиться довольно долго. Если вы хотите найти более естественный способ вылечить кашель, попробуйте медовое обертывание. Для приготовления этого домашнего средства вам понадобится сырой органический мед, кокосовое масло, мука, салфетки, скотч медицинский. Как сделать медовое обертывание? Начните с смешивания чайной ложки муки с небольшим количеством меда. Добавьте теплое кокосовое масло. Нанесите на салфетку и поместите в центре груди с помощью медицинской ленты. Оставьте на ночь для достижения оптимальных результатов. После первого использования вы должны заметить улучшение при кашле. Если кашель все еще присутствует, продолжайте наносить медовое обертывание несколько раз в течение недели. Как это работает? Мед – это то, что называют суперпродуктом. Это означает, что он обычно имеет много преимуществ при употреблении и обычно богат питательными веществами. Мед часто рекомендуют врачи для лечения кашля и боли в горле. Медовое обертывание воздействует на ваши легкие, которые, вероятно, являются источником вашего кашля. Мед всасывается в организм непосредственно над легкими. Это позволяет вашему организму быстро впитывать его в вашу систему. Еще один полезный ингредиент, который, вероятно, уже есть в вашем доме – кокосовое масло. Кокосовое масло богато лауриновой кислотой, которая помогает разрушить то место, где этот вирус скрывается в вашем теле. Кокосовое масло также полностью натуральное, поэтому побочных эффектов не возникает. Пожалуйста, поймите, что очень важно перед применением проверить чувствительность к любому из ингредиентов в этом рецепте. Это очень важно для детей. Аллергическая реакция у ребенка может быстро перейти в тяжелую форму и потребовать немедленной медицинской помощи. Чтобы проверить реакцию, нанесите очень небольшое количество пасты на руку пациента. Внимательно следите за появлением отека или покраснения. При появлении покраснения или отека не используйте это средство ни в каком качестве для этого человека. Если вам понравилось видео, поставьте ему лайк и поделитесь им с друзьями. Если хотите больше рецептов и советов, подписывайтесь на канал.